вы видите, вы же видите море, да? Вот море перед вами. Барабулька, косем, шашлычки. В этом есть своя атмосфера, что ну, да. все так тихо, спокойно. Тут будет гучно, мы сразу садимся в машину и едем домой. Я же не могу сказать, ребята, я гарантирую вам стопроцентную безопасность. Я считаю, что здесь больше безопасно, чем во многих точках Города єси часош ліснять такий номер 550, ну, 50 -50? максимум 600 гривень. Уже сьогодні завезли продукти. Завтра, завтра завтра повара вже з'їжджаються, буде меню. Треба працювати. Налоги ніхто не відміняв. Ми платимо в посілковий совет такі ж гроші, як і до війни. Дай Бог, що буде зберігатися тенденція, все буде добре, стабільно і люди будуть їхати. Мені важко повірити, але я в затоці. І ще важче повірити, що тут розпочався сезон 2024 і деякі готелі вже приймають туристів. Ми не зможемо вам показати, що відбувається в затоці через заборону фото і відеозйомки взагалом по місту і по узбережжю. Проте власник цього готельного комплексу погодився нам щиро розповісти, що по чому і наскільки ризиковано зараз їхати в затоку, і як тут виживає місцевий бізнес. Відкрити пляжний сезон у курортній затоці нереально. Тут і надалі є загроза висадки російського десанту. Так заявляє одеська влада, але місцевий бізнес вважає інакше: спочатку літа тут вже рекламують готелі та бази відпочинку. Тож ми забронювали номер на добу, щоб пересвідчитись, чи дійсно туристи їдуть у затоку і наскільки це ризиковано. А ты ваша собака? Не-не-не, это ага. местная. У нас есть, у нас громадный дракон такой вот такого размера. Все, вот и к тебе слава пришла, Шанюсь. Наконец-то к нам приехали. Вы первые туристы? Нет, уже не первые. Не первые. Уже приехали ребята из Винницы. Вот, раскладывались. Вы не тут? Да, да. Но они отдыхают с дороги, позднее вы их можете ага. увидеть. Не, ну это простые номера со всеми удобствами. Вот так оно ага. А море сики до пляжа пишки. Вот вы видите, вы же видите море, да, вот море перед вами, на Лиманской, это Лиманский район Затоки, Заток вообще состоит из трех частей, это Лиманский район, он славится тем, что пляжи самые широкие, mm -hmm. вот пляж, ну пляж, он где-то около 180 метров, с укрытием, допустим, тяжеловато, хотя, хотя, вот от нас, но ну, вы можете, если будет желание, вот соседний, соседний пансионат "Горный Орел", э, значит, э, владелец, директор строил в двадцать году такой, ну неплохой супермаркет, вот на втором этаже у него игрален вот. И есть подвальное помещение, то есть его вполне можно назвать укрытием. Мы, в общем-то, уже договаривались. Туда можно спуститься, но еще пока до конца не оборудовали, можно поставить столики, скамеечки. Это от нас на ну, метров 70-80. Вот. Сюда очень давно ничего не прилетало. Но это статистика, как бы я здесь, ну, я здесь местный, давно живу уже, поэтому ну, врать мне незачем. Ослідні не сняшубайс. Питались знову попасть по мосту. От, але в мост не попали, було по мартія цього року. Лиманський район тепер особливий не лише з найширшими пляжами. В умовах війни та обстрілів він став найбільш зручним за логістикою. Лиманський найближчий до Одеси і найвіддаленіше від підйомного моста, який вже кілька разів обстріляли росіяни. Міст закритий третій рік. Тож центральний район селища потрапити можна лише в об'їзд. понад 100 километров через перекрёдонный смуз Молдовы и контрольно-пропускной пункт. Теоретически попасть можно, но это же надо ехать там через паланку, получается, Плеско, да, через ну чуть ли не через границу в объезд. Если вот сейчас я бы проехал через мост то я бы на своем велосипеде за 10 минут, за 10 минут и я был бы уже в центре Затоки. А теперь, а теперь мне надо преодолеть 200 километров туда и обратно, чтобы туда попасть. Ну, желания как бы большого нет. Ну. Если брать вот ваш район, вы еды кто сейчас принимает туристов? Пансионат Горный Орел, они тоже настроены работать, но ну, уже кто-то вот к ним приезжал. Ну, пока тоже. Людей угу. в это время вообще, ну, всегда исторически было мало и до этих событий. Вот, они, они работают. Насколько я знаю, вот если вы выйдете, наверняка пойдете туда ага. к морю, там а... из новых такой небольшой отельчик, значит, тоже они собираются открываться. Насколько я общался с хозяином, вроде бы там 15 лет. Ага. Также здесь есть база, база отдыха троянда недалеко от нас. Вы тоже обратите внимание, тут буквально 100-150 метров. Ага. Вот, а тоже я говорил с, с хозяином, вот, но они вроде бы собираются открыться где-то к июле, месяца, когда будет побольше народа. Судя по звонкам и настроению людей, то люди будут, вы добираетесь, допустим, если на поезде до ЖД Одесса. Вот. И там идут маршрутки или электрички. Единственный нюанс какой? Раньше маршрутка шла через всю затоку, сейчас, поскольку мост перекрыт вот, мост перекрыт, там, ну, не пускают никого. Поэтому, ну, маршрутка, в, ту, в ну, в ту сторону, и, соответственно, до нас даже чуть-чуть, вот, чуть-чуть она не доходит. Вы попадаете в поселок Каролина Бугас, который от нас километр с хвостиком. Они, пустят. вот эти вот точки, сейчас закрыты, но ну, не буду обманывать. Возможно, ну, все по людям, по сезону, как оно будет дальше идти. Может, к июлю кто-то будет открываться из этих точек, я имею в виду, вот. Ну, щоб ви как бы, не залишилися голодними, ми, в принципі, можемо вас накарнути. В інтернеті зайшли, подивилися, набрали на номер, сказали, що працюю, да. Бо багато за не працює, а це працює. Якась не така атмосфера, бо немає стільки людей, скільки було раніше. Все зачинено. Тобто те, що тут такий спокій, тишина трошки напрягає. Ну, ну, то... Незвичайно, а так то. Думали, що заброшений город. Да, є, В цьому є якась і своя атмосфера, що ну, да. все так тихо, спокійно. Але немає. хочеться трошки двіжити. Ну, можливо, і так. Якось ви питала, де тут укриття? Чи ви розуміли, якщо вже заїдете в затоку, які укриття? Тобто у вас там воно цікаве таке питання безпеки? Та, чесно говоря, не інтересувалися. Вже як буде, так і буде. В 22-м мы не работали. Ну, то есть, как бы мы, я рассказывал, мы, мы ну, были настроены, мы там как бы нет, не, некоторым образом подготовились, но людей не было вообще. В 23-м тоже были намерения, вот, но там перебило все Каховское ГЭС, то есть ну, в начале июня, вы помните, 6 июня взорвали и, ну, понятно, там звонки прекратились, плавали, диванчики какие-то там, еще что-то. Первым сегодняшним днем все тихо, я никого не видал, никаких там запрещающих знаков нет. Люди ходят, вчера снял видео, папа с маленьким ребенком там плавал в море. Ну, ребенок маленький, там где-то он ходил, там скорее. То есть, как бы пока все неплохо. Какой номер вам нужен? Он может быть свободен, там вы позвоните за день-за два, может занят на там за месяц, вот. И сейчас, понимаете, ситуация такая, что я не знаю, ну, дай бог, что будет сохраняться тенденция, все будет хорошо, стабильно, и люди будут ехать, тогда, естественно, ну, все меньше, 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 меньше будет возможности там забронировать. Мы не откроем все здания, которые на есть, мы физически не сможем, потому что, ну, это большие деньги, мы не в состоянии сейчас это сделать. То есть, как минимум, половину номеров работать не будут да, сложно быть дворником, садовником, администратором и так далее и тому подобное. А у одновременно. штат был великий раньше. Сколько вы працювали? Люди. Ну, ничего, 25. 25? А зараз? Вы и mm -hmm. дружина, и все? Ну, там и группа поддержки, назовем то так. Вот. <свят> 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 Волонтеры. <свят> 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 Волонтеры. <свят> Если мы не справляемся, мы вызываем Женю. <свят> И Женя знает, как правильно не справляться. Звонят люди, когда вас звонят. В не что их хвилюет? Ну, в основном, в основном задают, как правило, одни и те же вопросы. То есть, ну, какая обстановка? Вот. Можно ли выйти к морю? Вот. Приезжают, ну, приезжают люди, кто-то уже есть. Спрашивают об инфраструктуре, что работает. Вот. Что есть тут рядышком. Ну, про питание спрашивают, где можно покушать, тоже ну бояться, чтобы Вот А откуда, говорят, можно че-то до моря, что вы им говорите? Да, можно пройти к морю. Можно. можно пройти. Ну, по крайней мере, слава богу, у нас ну нет на пляже каких-то заграждений, то есть ты идешь и ничего не препятствует тебе подойти. То есть, если бы минировали пляж, это не могло ну, пройти незамеченным, ну никак. Его не минировали. То есть, в принципе, ну пока, пока слава богу, все, все хорошо, море плещется. Вот бассейн у нас тоже ну, немаловажно, как альтернатива. Всегда Конечно. это самое. Я считаю, что здесь больше безопасно, чем во многих точках города Одессы. Мы же прекрасно видим, что происходит. И прилеты, и гибнут люди, и дети, к сожалению. Больше целей для оккупантов есть именно там, чем в Затоке. Uh -huh. Больше об'єктів критичної інфраструктури зі практично немає. Я запитала своїх знайомих, хто зараз цікавиться морем і шокований, що щось працює в затоці. От, перше, чи не бояться власники брати відповідальність, коли ну коли рекламують свої готелі, що раптом не дай Боже, що і хто будеш крайній? І от якщо би їм на це сказали? Кто будет крайний, кто будет крайний? Ну, смотрите, я бы ответил так. Сейчас, сейчас любой человек, ну здравомыслящий в Украине, понимает, что, но ну, абсолютно безопасного места нет. Я более, более, ну скажу больше, на самом деле в жизни вообще при самых прекрасных обстоятельствах не бывает стопроцентной вероятности Вот, поэтому ну, что касается, что касается ну, приезда, в общем-то, понятно, это решение за там, конкретной семьей, за конкретным человеком. Ну, если оперировать статистикой, да, можно брать там Херсон, Харьков. Вот сейчас звонила женщина из Харькова, да, из Харькова, да. Вот. Даже если брать соседнюю Одессу, где открыли, <coughs> смотрите, открыли пляжи, по-моему, уже даже, ну, люди вот некоторые которые звонят, говорят, что да, вот в Одессе открыли уже 20 пляжей, да. И насколько я понимаю, я понимаю, анонсирует официальное открытие, да, то есть власти уже взяли на себя ответственность за это. Но... Как-то это, ну, звучит несколько для меня тоже шокующе и странно, потому что в Одессу было, ну, очень-очень много прилетов, и они продолжаются. Получается, власти там берут на себя ответственность, здесь они не берут. Лично я, вы понимаете, я же не могу сказать, ребята, я гарантирую вам стопроцентную безопасность, здесь все там прекрасно, и сюда ничего не прилетит, и так далее, и так далее. Я же говорю, я же не могу это гарантировать даже примерно, Необичної житті. Тобто, ну, мали хто-то там, я звиняюсь, тут були случаи, ну, слава Богу, в нас в отелі не було. Ну, хто-то, ну, хто-то там ще щось, комусь плохо було на пляжі і так далі. Не хотіли йти за кордон на море? Хотіли. Це був мій план, щоб з дітьми поїхати за кордон, а чоловік вирішив проекспериментувати ще а тут. його не випускали. Ні. А чому вибрали затоку? Ну, взагалі вибрав чоловік. А ми з донькою приїхали вже після їхньої дорозвідки, так би мовити, чи тут все Безпеч. безпечно. Так, так, Ваші так. відчуття пусті пляжі. Звісно, шкода, що інфраструктури ну, такої, прям немає розголуджений магазин, закриті, немає нічого під боком сильно. Тобто треба десь на машині добиратися. Але в цілому море море це море. Так ми з донькою домовилися, що не дай Боже, тут буде гучно. Ми зразу сідаємо в машину і їдемо додому. А с, а с... ви? С Киевской области. Особисто вы купаетесь, лякають же мины, которые могут прибыть на берег. Может быть, я как попугай скажу одно и то же. Ну, для меня вообще, ну, для меня ну, в моей жизни личной жизни море очень много значит. Каждый день я на море, там, а лучше там утром и вечером. Давайте рассуждать логично. Закончится, ну она когда-то закончится, по-любому. Закончится вся эта война. Завтра, послезавтра, через год. Ну, никто не знает, да, но закончится, да. Через какое время можно будет купаться в море? Через год, через два, через десять. Я не готов забыть о море до конца своей жизни. То ты Если кто-то ш... готов, без проблем. Ты имеешь в виду, что мины могут приплыть <coughs> и после закончения войны? Ну, со Второй мировой войны там что-то плавает где-то. До ну, сих пор? Да, да. уже прошло-то годов и годов. Угу. Поруч с нашим готелем мы даже нашли працюючий бар. Я сдавалась, потому что тут есть все позиции сніданків. 5 позицій по перших стравах і 15 видів піц. Покушать? зараз? не час. Завтра повара вже з'їжджаються, буде обширена мену піци, пи... завтраки, бургери, фрі-нагетси. Фрі-нагетси, бургери вже сьогодні. А скажіть, ласка, а ви турист? Так. Ви турист? Так. Ну, я в затоці проживаю. Ага. Тут з укриттями не дуже, як я розумію. Ну, у кого як? У вас є укриття? У нас є укриття. А ви теж здаєте номери? Поки що ні. А ви плануєте? Плануємо. Такий час. Треба працювати. Треба гроші десь ну, в общем, треба працювати. А у вас готель буде з укриттям? Так. У вас готель чи у вас приватний сектор? Приватний сектор. І Є підвал? Є підвал. А якщо не, ціни будуть вищі, ніж до повноштабної війни? Чи ні. Ціни будуть майже такі, як до війни. А можна стати які? Ну, номер двохмістний в районі. 1200-1300 А є кондиціонер? Кондиціонер, да, все є. треба працювати. Налоги ніхто не відміняв. Ми платимо в посілковий совет такі ж гроші, як і до війни. Тобто, навіть навіть більш... що основному платите податки? податків. А які саме налог на нерухомість за перший рік повномасштабної війни? Ми заплатили 90 тисяч. Ви заплатили? Так. За другий рік ми не платили в районі 130 тисяч. І ви зараз висите в державі 130 ну, тисяч. Так, так. І вам треба працювати, щоб заплатити податки. Безусловно. Такі класні ракушки. Ніхто їх не збирає, дітей немає в затоці. Тут нічого не трогай, їсти не треба тут нічого. Тебі. але це сталося. У Переенергу скасувала тендер на закупівлю кондиціонерів, або виконувати електроенергію. На сніданок тут собі можна, сніданок не включений в вартість житла, У собі можна окремо замовити або омлет, або сирники, або млинці, або вівсянку. Ціна на кожен продукт окремо це коштує здається, десь сімдесят гривень, це 83 три гривні. Ну, тобто, якщо маєте 200 гривень, зазвичай так коштує сніданки в готелях бюджетних можна взяти собі аж три страви. У нас тут вже в це время було стільки народу, що тут туди... Це що меню? Це так, щоб люди не залишились голодними. Сніданок завжди був включен, стоїмость номер, а у і ужин є було був комплекс, і була така ну, лінія, як приходиш, замовляєш і було одне меню. Ну, не таке, звісно, а праздничне. Там. Барабулька, сьомга, а У вас було на кухні багато працівників? Так, сидять. Чоловік 10. 15. А зараз де вони виїхали звідси? Є такі, що виїхали, є такі, що переїхали десь подальше в села, де От тих от Сыки людей что лишились жить? Мне кажется, ну, тех, тех, которые были, местных, наверное, может 20, может 30 процентов максимум. Из последних, то, что мы строили, я говорю. А когда вы его побудовали? Закончили где-то полностью уже, ну, все в девятнадцатом году. Она пришла проверить, кто тут лазит, да? Тут тоже вот это здание мы готовим, хотим его, ну опять же, не все, наверное, половину номеров, потому что тут тоже есть свои как бы нюансы. здесь вы в основном номера, ну, полулюкс. Заходите, мне. Она мне не доверяет. По очам Холодильник. И видно бассейн. Кондиционер, телевизор, да. Ну и вот такие как Тут балкончик. Кондиционеры тут нет. Это номер. А есть номер из кондиционера? А есть, и они все работают. Конечно. Цены э, ниже, чем до войны. Вот ниже, и чем до можно, войны. Яка была цена, цена такого номера? И яка зараз? Если ну, в районе где-то 1600 гривен в сезон, ну в сезон, когда уже там были люди, да, э, стоил номер, то... то с, Uh, ну, это я говорю просто про номер. Ага. Вот. Uh, то есть сейчас ну, мы вот планировали, ну, озвучивал цену, я пока 1350 гривен. Але при том, коммунальные послуги подорожчали, но вы понимаете, что... Подорожало все, но ну, вы понимаете, вы понимаете, что подорожало, но ну, минимум все в два раза. Uh, если брать электричество, я вам даже четко скажу, 264 стоило м, м, в 2021 году, сейчас 812, то есть в три раза. Есть такой налог на недвижимость, вы знаете, наверное. Э, Но ну сейчас, как бы честно, мы не в состоянии платить, хотя там приходят, там, я знаю, какие-то письма или там поступают звонки, что платите, платите налоги и так далее. Люди не работают э, вот, ну, давно, и понятно, что возможности нет. Но вот, чтобы вы понимали, налог на недвижимость в 2021 году был э, один, а сейчас вы увеличили в три раза. Для нас там, не знаю, там 120-150 тысяч гривен. Гроши брать не откуда. Мы продали с женой все, что только было у нас. Ну, потому что мы уже три года находимся здесь, в Украине, без работы. Вот. Как в том фильме. Да, все было, все, что нажито было, не по сильным трудам, все ушло. Потому что, ну, я потратил на это полжизни, и у меня сердце болит, когда я это самое вижу, что оно это самое разваливается, и надо что-то делать, чтобы оно все сохранялось в каком-то более-менее приличном формате. В номере вы дозволяете есть? <ятно> все-таки, что-то не было? Не, смотрите, не, ну, конечно, тут человек может это самое. Человек может э, взять что-то с тобой и перекусить, и поесть. Э, ну, мы всегда были против того, чтобы кто-то готовил. Это электроэнергия, сейчас это особенно больно раз, ну, даже дело не столько в этом. Ну, запахи, запахи, конечно. Но если тут готовить суп, вот там здание, которое мы там затеяли ремонт, там на первом этаже там у людей тут мешок картошки, тут морковка, то это, потом угу. они позвали сантехника и у них забито там все, унитаз, раковина, там это самое. Это у вас единый такой номер люкс великий? О, здесь получается в этом здании вот на крыле, на крыле два номера. Вот до войны он стоил 2200, сейчас 1900 гривен мы анонсировали цену. То есть я же говорю, она опять же ниже, чем до войны. Мне вообще ну, нравились всегда художники и экспрессионисты там. Ну, Сезан, Мане, Дега. И вот здесь, вот, ну, эти, репродукция Дега, там в, в другом здании Сезанна, в этом Мане, в том Матисса, ну и так далее. Mm -hmm. Вот. Это такой упрощенный формат, их всего несколько домиков. Ну, в этом сезоне, может, один-два мы запустим, как бы это не так тяжело. Это в хит? Тут, получается, два номера рядом. Два номера рядом, и между ними, как встроенный, душ и туалет. Вот это душ, вот это туалет. Первый этаж, как бы, с детьми тоже маленькими, удобно. Но они дешевше идут? Они идут дешевле, да. Да, они идут дешевле. Ой, зараза. Часто з'ясняйте такий номер 550, ну, 550, максимум 600 гривень. У вас постійно було повне заселення? Чи все одно ви відчували, що потрохи попит на заток упадає? Чи навпаки Ріс, Букарим закрили для нас? А, в цілому, по затоці, і навіть по нам год від год воно становилося ніже і ніже і попит. Ви пов'язуєте це пониження, що люди вибирали більше за кордон? Чи... А, я думаю, моє мнение, так. Да. потому что вы же понимаете ну, э, дело дошло до того, что все ну, все требовалось, но ну, не могут делать все предприниматели, но ну, не могут за свои деньги. мы уже вот, вот, э, тут плиты плиты, по которым вы ездили. Да? вот я за эти плиты своих 17 тысяч долларов отдал да это было дорогам, за зван. кусочек, за кусочек Дорог. за кусочек дороги. Я отдыхал тоже за границей, я был в Турции. you <laughs> Вот, и беседовал с хозяином отеля. Но там, простите, он пять лет к нему вообще никто не приходил, и государство развивало, у них приоритет текстильная промышленность и туристический бизнес. Это было при Януковиче при разных там разных товарищей. Начали уже активно там создавать разные схемы и раздавать, продавать, я извиняюсь, тут земли затоки направо и налево. Полный беспредел с моей историей, с моей позиции. Начался где-то. Вот у нас прошли выборы объединения громад, затоки и Каролина Бугаза. Вот, вот сейчас, мне кажется, вот двадцатый ну, 20 вот, 20 двадцать первый год. Беспредел полягает в том, что, ни, ни полягает ночью, в в это... тому, что даже у таких людей, я не, не буду рассказывать эту историю, это кто и как, даже у таких людей, как я, которые тут ну, провел полжизни на затоке, uh -huh. пытаются ну, что-то отобрать люди, которых я знаю давно, которые вообще обличены властью. И рейдерство, и ну, все что угодно. Никаких правил, никаких э, ограничений, что хочу, то творю. От, уже нема світла, я уже хожу с павербанком. Насколько вы чувствуете зараз какая проблема через отсутствие світла у вас? Готовить мы можем, потому что у нас газ, он вообще никак не зависит от света. Вот, вы собрались пообедать, да? Сейчас, э, ну, было бы проще и легче засунуть в микроволновку тарелку и подогреть. Ну, жена вам на сковородке может подогреть, это это самое. Лично я считаю, что, ну, тем более в таких условиях, если даже это самое, ну, кардинально к этому подходить, то важно, что вода, вода, а, вода вот, вода. Ну, если отрубает все, конечно, и воды не будет, но в конце концов можно какой-то генератор включить. каменный вик.